どう С добрым ранком. Вот это он, а ты его даже не вызывали, вот недавно, неужели не его? Там едут, это знаешь? Есть люди там или нет? А? Они спустились, а вы знаете или нет? Все спустились. Спустились, да? Я не знаю, я спрашиваю. Я спрашиваю, спрашиваю. Центр города Одесса. Прокинулись от выбросов. Şunu bulalım. подвале, да? Я тоже вы, выходьте. Давайте я вам допоможу, выходьте. Пишли, пошли, пошли. Попробуй. Давай, давай, дорогие, дороги, давай. Только швидко, бо... Да, бо горит сверху. Давайте. Давай, не давайте, надо мне за руку брать. Давайте, да. давайте, давайте, выходьте. Нет, ну сейчас упадет на голову. Давай, выходи, дед. Давайте там уже обоитесь там. Нет, Это сейчас не самое главное, А Там главный ботинок обуть. Ну так давай, оно сыпется, это глянь. Оно вверху горит. Да какой паники? Уже паника, уже паника позади. Так, ну выходь хотя бы. Пошли, выйдем, або... Все, все, все. Выходи, дед. Тут все горит сверху, выходите. Падает, он сейчас обвалится. Пошли, дед. Тут все старое, сейчас обвалится и все. Давайте, без страху трошки, давайте руку. А я сам иду. Давайте, руку без чуть-чуть. Подстрахую чуть-чуть, давайте. Там еще что-то есть? Нет. Давай, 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 давай. Выходим, выходим. Смотрим под Продолжение следует... Где, Где у вас сюда. еще соседи? Посмотрите, Пошел, кто. Он А видите? Це донька приїхала до до мами. Що, Тихо, Тихо, тихо. Ой, я чи, вона там? Там. Чуєте її? Чую. А, так все буде нормально, зараз відкриє. Жива. Жива. А що ты викинув? Ой, де там? Да. Зараз відкриє. Вона ж тут. Да, она выйти не Чому вона не може відкрити? Що... А, закрініла? Закрінила. Ну зараз СНС відкриють. Все, жива, головне. Все, заспокойтеся. Заспокойтеся. Жива, головне. Прямо по двох. Зривається. Ви можете ви... Тут треба открыть двери. бабуся там не может выйти. Да. Тут а, в квартирі закрита бабуля. А, уже все нормально, порядок. Спускаемся, Да. да, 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 да. да тримайтеся. Пішли вниз. Закривайте. Давайте потім таблеточки, да, все це потом. Сейчас сейчас тут внизу выйти будет проблемка зараз. Там же двери эти. Там да, нема еще. да, да, да. Да, да, пришли. Ну давайте, да. давайте. Ну, вот у Юра дверь, это. у Ивана Ивановича дверь открыли. Почекайте, подождите, почекай. Вот это? Да. Иваныч! Иваныч! Есть кто-то дома? Иваныч! Нет? Нет. Нет. Прямо на лестницу попали уломки, смотрите. Я думал, что он вышел.

Можно, вы ну, проходите да, вы. Тут надо вот как бы открыть вторую половину, бы. сюда ее. Не, а, не у нет. нас согнута там. Может, женки нахер ну выйдут, порелизуют она немножко, да, будем... Прошу прощения. Спасибо. Доктор. Жива. И посмотри. Ну, сейчас он позвонит, говорит, я говорю, звони, говори. Потому что что-то надо... Все службы ну максимально оперативно на месте работает. Какой Друзья, такой ранок в Одессе. Руський мер прийшов до Одеси. Ось, ось дивиться всі, як виглядає російський мер, коли він приходить. Живий! Уявіть собі, живий. Але що з ним далі буде? Нічого. Кошмар. Кошмар. Одесса, какие сегодня у нас 17-е червня, кошмар, я ранка друзья, что тут можно что сделать, или нет? Тут, тут ну, там ничего не сделано, если не обгорел. Yeah, На жаль, полчаса, не, не жаль, не, можем, да, ничего сделать. Может, есть какие то пантенол, или чем-то его обработать? Нет yeah, смысла mm -hmm. не mm. иметь ну, вы можете водой его только палять, если что, но а это уже не поможет, я oh. думаю. А. Если бы так обгорело все, ну... Да, yeah, uh -huh. uh -huh. uh -huh. Так что, мы пока тут осматриваем, что люди подходят и просят помощи, выходят с порезами, со всех